Здравствуйте, меня зовут Витя. Я учусь в Киевском университете культуры и искусств, но я еще абитуриент. Я буду только поступать. Буду сегодня я петь песню «Колдуна, полетела душа». И что навеяло вам вот этот образ? Просто интересно. Кто? Кто человек? Что это означает? Какая скотина навеяла вам этот образ? Even when the thunder and storm begins I'll be standing strong like it rains the wind Nothing's gonna move this mountain body back into Tulin all It will be impossible Not today Ну что, Витя, впечатляет, конечно, все это. Вы Бэтмен-Снежинка, у вас костюм, я придумал. Смотри, что он говорит. Эх, вам тоже в программу «Украина мая талант». При 18 годах паспортных они находятся в 14-15 годах. А второй вариант, то, что они близнецы, это сразу два места на фабрике. Но я понимаю, что это не повод их не пустить в третий туров. А если мы будем по одному, мы не то, мы далеко не то, мы по одному пить толком не умеем. Ну что? Мы а даем вам возможность -а попробовать свои силы в третьем туре. Не осталося тебя, только в сердце поймо. Никто не виноват, что ж любовь любого прості за всі На третьому турі кастингу учасникам потрібно було показувати паспорт. Це змусило братів Борисенко зізнатися у злочині прямо на сцене. Ну, а сейчас пришло время, когда уже пора Ну, Мы обязаны вам признаться, мы вам набрали, можно так сказать. Мы написали, что нам 18 лет, но нам 16 лет. Годом не 90-го, а 92-го. Вот так вот. Такое зізнання жюри дуже розчарувало. И если раньше брати Борисенко были одним из фаворитов, то сейчас их подальшая доля у проекте была под великим должна... Наши отношения, которые могли бы быть, начались с обмана. Вы нас обманули, а люди, обманувшие один раз, могут обмануть еще раз. Обидно, конечно, что мы наврали, мы же не знали, что все так получится. Мы думали, то, что вот мы скажем, что мы 18 лет, а потом, если уже вдруг уж так пройдем, то там уже признаемся. Ну, к вам огромное количество вопросов. И по вашим человеческим качествам. Мне кажется, вы еще совсем не окрепшие такие, знаете, вот птенцы. Назвать вас детьми уже нельзя, мужчинами назвать вас еще нельзя. В каком-то вот таком переходном состоянии, которое, в принципе, достаточно опасно да, для таких вот реалити-шоу и непонятно, как вы на все это будете реагировать, и что с вами там произойдет. Мы хотели бы вам дать шанс. Мы подготовим с вами песню. Вы споете эту песню. И с вами будет, собственно говоря, другой претендент на это же место. И за кого проголосует народ, СМС-голосование, и проходит на фон. Вы будете на, за одну путевку бороться. То есть вы вдвоем, как одна единица. И творческая. Да. Это понимаете? Спасибо. Конечно. Кровать одна, тарелка борща одна, ложка одна. Каролина, так, ну шанс. Шанс. да, дан, я да. Знаю, А что же это? второй есть? Да. Знаете с кем? Нет. Угадайте. Кудрявый. С Пашей Ли. С Пашей Ли. Спаши угу. С Пашей. А довольно-таки сильный заперник. Рістерні до зірок. Вони пройшли складний шлях, аби потрапити до третьої української фабрики зірок. Відстояли довжелезні черги, співали, танцювали, виконували акторські завдання, пройшли співбесіду з психологом та медичний огляд. І на кожному етапі їхня доля у фабриці зірок висіла на волосині. Але вони подолали всі перешкоди і, нарешті, отримали перепустки до фабрики. Олексій Матіас, Єва Бушміна, Андрій Філіпов, Тетяна Воржева, Артем Мех, Микола Серга, Сабрина, Доля ще двох конкурсантів у ваших руках. Павло Лі чи брати Борисенко стануть повноправними учасниками фабрики зірок Вирішать глядачі. З цієї миті відкриваються лінії для голосування за кожного з них. Якщо вам по душі Павло, відправляйте смс з цифрою 1 на номер 3456. Якщо вам більше до вподоби брати Борисенко, відправляйте смс з цифрою 2 на номер 3456. А наступної неділі ви побачите, як проходив народний кастинг фабрики зірок? Чи обрав Костянтин Меладзе когось з інтернет-кастингу? Як учасники витримали спеку у Харкові та зливу у Києві. Хто вони фабриканти третьої фабрики зірок. І головна інтрига хто наступного тижня опиниться на голосуванні? Не пропустіть! 17 жовтня о 20-й.